Ленор Горалик. Как в норе лежали они с волчком, зайчик на боку, а волчок ничком, а над небом звездочка восходила. Зайчик гладил волчка, говорил: пора, а волчок бурчал, мол, пойдем с утра, словно это была игра, словно ничего не происходило, словно вовсе звездочка не всходила. Но они все лежали, бочку-бочок. Зайчик бодрствовал, крепко спал волчок, и над сном его звездочка восходила, и во сне его мучила, изводила, и во сне к себе уводила. Шел волчок пешком, зайчик спал верхом, и во сне обо всем говорил с волчком, все говорил, и адских нор глубина рядом с тобой не пугает меня, и на что мне его дары, когда здесь в норе я лежу меж твоих ушей, и на что мне заботиться о душе, меж твоих зубов нет бессмертней моей души. И волчок просыпался, зубами касался его души, и лежал, никуда не шел. Так они и лежали, и их короны лежали, и они прядали ушами, надеялись и не дышали, никуда не шли, ничего не несли, никого не провозглашали и мечтали, чтобы время не проходило, чтобы ничего не происходило, но над небом звездочка восходила, но проклятая звездочка восходила.